не знаю, не знала, который знал о том, что его по сотрудники поехали туда, что они задерживают Ключевского Севера Эдуардовича. Также дать правовую оценку по всем этим моим доводам, которые указаны в этом заявлении. Дать ответ мне, также громаде Одессы, в лице нескольких громадских организаций, таких как Громадский РУЗ за всю Одессу, Рутене Одесса БПФ, Громадская организация за Одессу, Политическая партия правый сектор, Громадская организация Евромайдан Одесса. Я хочу, чтобы мне дали документ именно за подписью прокурора Бриза. Для того, чтобы я могла дальше обратиться в Совет прокуроров мира, я знаю, что есть такая организация, которая не очень любит, как бы А также генеральный прокуратура Украины, потому что такие действия нельзя оставлять безнаказанными. Расскажите эту историю, как вы узнали о задержании своего мужа? Без 15 четыре. Мне на мобильный телефон с номером мужа позвонил неизвестный. Представился сотрудником СБУ. Сказал, что Сева задержан. Мне сказал даже не Сева, сказал, что муж задержан, просил передать, что ребенок у вас дома. Он мне кажется, что у меня нет ключей. И как бы дайте мне ключи, что вы дайте мне ключи, куда мне подъехать. Положили трубку. После этого со мной никто связывался. Я написала заявление в «У, у меня есть потребной талон прошу принять меры похищенной. Было похищение, как я думаю, со стороны Я Не знаю, кто это, что это за люди. И мне сказали, что они ничего не знают. То есть будут искать. Я написала заявление в МВД. И мне сказали тоже, они ничего не знают, будут искать. Я была на приеме у замок Катеринчука, Эдуард Николаевич, я не знаю, как он И мне он по всем РУВД дал задание. Размер он сказал, что включили, я спросил, Эдуардович, никем не задержал. То есть 7 часов вечера, когда я была на дали, мне телефон, он уже позвонил мне, известно, что я сказала, что вы не пишете, что домой, есть, давайте в одну дверь. Я туда, да, я бы боялась ехать сама. Я бы не сказала, что ну, вот есть молодой человек, который говорит, что мне домой, узнать, что это произошло, что я боюсь. Подъехав к мне домой, я сказала, что какой-то человек у меня пытался помочь, что у меня разбитная сетка, первый этаж, что-то просунуть, и он я подъехала, что сначала не на машину, как бы есть номер это Toyota, Если этот человек, на видел, сфотографировала все. Он с кем-то разговаривали, я, то есть мы в как бы отворачивал лицо и уехали. Как правило, я знаю, что сотрудники работают по другому, к просто уже не могли ехать, следить, потому что все души. Когда я писала заявление в полицию, я уже что я не могу.